함께 나눌 은혜의 말씀은 마가복음 16장 15절로 20절의 말씀입니다. У нас сегодня Евангелие от Марка, 16 глава, с 15 по 20. 마가복음 16장 15절로 20절의 말씀. Евангелие от Марка, 16 глава, стихи с 15 по 20. 함께 읽겠습니다. Прочитаем вместе. «И сказал им, идите по всему миру и проповедуйте Евангелие всей твари. Кто будет веровать и креститься, спасен будет, а кто не будет веровать, осужден будет. Уверовавшие же будут сопровождать сии знамения. Именем моим будут изгонять бесов, будут говорить новыми языками, будут брать змей. Если что смертоносное выпьют, не повредит им. Возложат руки на больных, и они будут здоровы. Итак, Господь после беседования с ними вознесся на небо и воссел одесную Бога. А они пошли и проповедовали везде, при Господнем содействии и подкреплении слова последующими знамениями. Аминь». 부활하신 주님은 오늘 우리와 함께 살아계신 줄 믿습니다. Я верю, что воскресший Господь живет, пребывает сегодня вместе с нами. 주님은 우리 영 안에 함께 거하고 계시고 Господь пребывает с нами в нашем духе. 우리 침케이터 교회 가운데 임재하여 계시고 Он находится в нашей Шимкенской церкви. 우리 교회의 머리로서 우리를 다스리시고 통치하는 분인 줄 믿습니다. Я верю, что Он голова нашей церкви, Он управляет над каждым из нас. 그것이 곧 그리스도인들의 능력인 것입니다. И в этом сила христиан. 우리는 연약하지만 То есть мы с вами 우리에게 слабые. 많은 문제와 어려움들이 У 있지만 нас много проблем и трудностей. 우리와 함께 하시는 그리스도 Но Христос, который вместе с нами, 그분은 하나님의 아들이시고 является Сыном Божьим. 부활하신 능력이시고 Он имеет силу воскресения. 성령으로 함께하는 분인 줄 И 믿습니다. Он пребывает с нами силой Святого Духа. 그 예수께서 제자들과 함께 하신 것처럼 Этот Иисус пребывал со своими учениками. 오늘 이 시대를 살아가는 저와 여러분들과 함께 하셔서 То же самое Он пребывает с нами сегодня, в эту эпоху. 오늘 우리에게도 놀라운 능력으로 승리로 함께 하시는 줄 믿습니다. Пребывает с нами своей удивительной силой, своей удивительной победой. 오늘 말씀을 통해서 복음을 전파하라라는 제목으로 함께를 나누겠습니다. Я поделюсь благодатью на тему «Проповедуйте Евангелие». 모든 성도들은 교회의 모습이 어떠한지 사명이 무엇인지를 깨달아야 됩니다. Все верующие должны понимать образ и миссию истинной церкви. 교회는 구원받은 자들의 모임입니다. Церковь – это собрание людей, которые получили спасение. 예수님께서 저와 여러분들을 구원하셔서 Иисус спас меня и вас 오늘 침케이터 교회로 이렇게 불러주셨습니다. и призвал сюда, в Шимкенскую церковь. 그래서 하나님의 구원을 경험하고 Здесь мы испытали Божье спасение. 하나님께서 주시는 놀라운 회복을 경험하는 거예요. 회복. Здесь мы испытываем также удивительное Божье восстановление. 곧 하나님의 영광을 체험하는 곳이 바로 교회입니다. То есть место, где мы переживаем славу Божию, называется 그래서 церковью. 우리들을 회복하셔서 Он нас восстановил. 이제 우리들을 세상으로 보내신다고 И 말씀하셨어요. теперь Он нас посылает в этот мир. 그래서 교회라고 하는 곳은 Что такое церковь? 구원을 얻은 자들이 Это там, где спасенные 하나님의 영광과 회복을 경험하고 испытывают славу Божию, Божье восстановление, 세상에 나아가서 а потом идут в мир, 그 하나님께서 행하신 일들을 전파하는 곳이죠. чтобы там возвещать те дела, которые Господь совершил. 아멘. 아멘. 우리가 이러한 삶을 살아갈 때 Когда мы с вами живем именно такой жизнью, 저와 여러분들 통하여 하나님의 놀라운 능력이 나타난다는 것입니다. тогда через меня и через вас будет являться удивительная сила Божья. 곧 세상에 나아가서 복음을 전파하라라는 사명을 줬다는 То 것입니다. есть Он дал нам миссию, которая гласит: иди в мир и там проповедуй Евангелие. 하나님께서 저와 여러분들을 먼저 이렇게 부르셨습니다. Бог прежде призвал меня и вас. 우리에게 복음의 능력을 주십니다. Он дал нам силу 그리고 그 Евангелия. 능력을 가지고 나아가라라고 И 말씀하십니다. Он говорит: имея силу Евангелия, теперь вы идите. 하나님께서 저와 여러분들을 부르신 목적은 무엇이냐면 С какой целью Бог призвал меня и вас? 하나님께서 저와 여러분들을 복된 삶을 살아가라라고 부르셨다는 것입니다. Он призвал для того, чтобы мы с вами жили благословенной жизнью. 창세기에 보면 하나님께서 아브라함을 이렇게 부르시는 장면이 나옵니다. Когда мы читаем книгу Бытия, мы видим там эпизод призвания 그리고 Авраама, 그에게 놀라운 복을 주셨죠. когда Бог дал ему удивительное благословение. 하나님께서는 인간을 창조하신 다음에 Когда Бог сотворил человека, 창세기 1장 26절로 28절 말씀 보시면 Бытие в 1 главе стихи с 26 по 28, 인간을 창조하신 목적이 기록되어 있습니다. там описана цель сотворения человека. 창세기 1장 26절로 28절 말씀 보겠습니다. Бытие 1 глава с 26 по 28. 자, 우리 슬라이드와 함께 읽겠습니다. Прочитаем, давайте по слайдам. «И сказал Бог: сотворим человека по образу нашему и по подобию нашему, и да владычествуют они над рыбами морскими, и над птицами небесными,
и над скотом, и над всей землею, и над всеми гадами, присмыкающимся по земле. И сотворил Бог человека по образу своему, по образу Божию сотворил его. Мужчину и женщину сотворил их. И благословил их Бог, и сказал им Бог: плодитесь и размножайтесь, и наполняйте землю, и обладайте ею, и владычествуйте над рыбами морскими, и над птицами небесными, и над всяким животным, присмыкающимся по земле. Аминь. 28절의 말씀 보면 28 стих. 그들에게 무엇을 주셨습니까? Что дал им Бог? 복을 주셨다고. Он дал им благословение. 하나님은 저와 여러분들을 불러내셔서 Бог призвал меня и вас 하나님의 놀라운 복을 주셨다는 것입니다. и дал нам удивительное Божье 그래서 благословение. 우리는 그것을 깨달아야 됩니다. Нам нужно самим это понять. 하나님께서 왜 나를 구원하셨을까? Почему Бог спас меня? 나를 구원하셔서 Он спас меня, 하나님이 가지신 놀라운 복을 이렇게 주셔서 потому что желает дать мне свое удивительное 우리가 благословение, 세상에 나아가서 чтобы я пошел в мир 모든 것을 다스리고 살 다스리고. и там на всем владычествовал. 우리가 예수 믿기 전에는 До веры в Иисуса 이 죄와 세상과 마귀의 다스림을 받았죠. мы были под руководством, под господством греха, мира, дьявола. 육신이 원하는 대로, По желанию плоти жили, 죄가 원하는 대로, как желал этого грех. 세상의 욕심을 따라 살아갔다면 Мы жили следуя на поводу корости этого мира. 예수님을 우리의 주인으로 모셔드려 주인으로. Но если мы приняли Иисуса Христа как своего хозяина, 우리의 구원자로 모셔드렸을 때 приняли как своего личного Спасителя, 어떤 변화가 나타났어요? тогда что в нас происходит? Какое 이제 изменение? 내가 원하는 대로 살아가는 것이 아니라 Теперь они живут своими желаниями. 내 안에 계신 그리스도께서 원하시는 대로. Но то, чего желает Христос, который во мне, 물론 거기서 항상 실패와 연약함의 모습이 나타나는 것이 там, конечно, 나타납니다. всегда проявляются какие-то поражения или слабости наши. 그럼에도 불구하고 Тем не менее, 우리는 항상 어떠한 믿음이 있어요. какая у нас есть вера всегда? 내 안에 계신 그리스도를 따라 살아가야 되겠다. Буду следовать за Христом, который живет внутри меня. 그것을 위해서 기도하고 И об этом буду молиться. 하나님께 믿음으로 봉사하고 나아가는 것입니다. Я буду верой служить Богу, я буду идти вперед. 그것이 바로 우리들의 삶 가운데 나타나는 역사인 것입니다. Это действие, которое проявляется в нашей жизни. 우리는 점점 믿음의 생활을 하면 할수록 И поэтому, чем больше мы с вами ведем жизнь веры, 어떤 역사가 나타납니까? тем более какое действие происходит. 우리가 그리스도를 닮아가고 Мы становимся похожими на Христа. 우리의 삶을 통하여 하나님의 일들이 나타나기 시작한다는 거예요. Через нашу жизнь проявляются в повседневности дела Божьи. 과거에 우리는 항상 죄의 열매들을 가지고 죄의 В 열매. прошлом у нас были только плоды греха. 그러나 지금은 어때요? А что у нас сегодня? 그리스도를 통하여 Через Христа 생명의 열매들이 나타난다는 у 거예요. нас появляются плоды жизни. 아멘. Аминь. 목사님 아직 저는 좀 이렇게 중간에 있는 것 같습니다. Пастор, по-моему, я еще нахожусь так в серединке. 세상의 일도 많이 나타나는 것 У 같고 меня много мирских дел, 하나님의 일도 나타나는 것 но 같고 также проявляются у меня дела Божьи. 늘 영적으로 늘 고민하면서 갈등하면서 살아가지만 У меня всегда духовный конфликт внутри себя. 중요한 것이 무엇이냐면 Но что важно при всем этом? 하나님께서 저와 여러분들을 그렇게 이끌어 가신다는 거예요. То, что Бог ведет нас с вами дальше. 여기에 우리의 소망이 있습니다. И в этом есть у нас надежда. 예수님이 우리와 함께 하셔서 Иисус пребывает вместе с нами. 우리들을 복된 삶으로 이끌어 가신다는 거예요. Он нас ведет к благословенной жизни. 하나님의 형상과 주권을 회복시켜 주시고 Он нас восстанавливает образ и суверенитет Бога. 그래서 우리를 통하여 모든 것을 다스리는 역사가 나타난다는 거예요. Чтобы через нас совершалось действие управления над всем. 마귀도 다스리고 Управляем мы с вами 죄도 дьяволом. 다스리고 Управляем грехом. 모든 문제와 환경도 다스리면서 Управляем всеми проблемами, всеми 우리 обстоятельствами. 안에 하나님의 놀라운 능력의 역사들이 나타나게 된다는 То 거예요. есть у нас проявляется такая удивительная сила Божья. 하나님께서 우리를 부르신 목적은 거기에 И 있습니다. в этом цель Божьего призвания для нас. 우리를 통하여 То есть, чтобы через нас 하나님의 복이 나타나기를 원하신다는 거예요. проявлялось Божье благословение. 그래서 그 대표적인 사람이 바로 아브라함이었죠. Яркий пример тому человек по имени Авраам. 아브라함을 부르셔서 Когда он призвал Авраама, 내가 너로 인하여 큰 민족을 이룰 он сказал: я 것이고 через тебя произведу великий народ. 너에게 큰 복을 줄 것이고 Я дам тебе великое 너의 благословение. 이름이 창대하게 될 것이다. Возвеличу имя твое. 창세기 12장 1절의 말씀 보시면 Бытие 12 глава 1 стих. 창세기 12장 1절로 3절 말씀. 12 глава с 1 по 여기 3. 보면 하나님의 부르심의 목적이 있어요. Это цель Божьего призвания. 그래서 오늘 이 시대에 살아가는 저와 여러분들을 부르신 목적과 동일하다는 것입니다. Она аналогична цели призвания для нас сегодня. 창세기 12장 1절로 3절 읽겠습니다. Поэтому прочитаем Бытие 12 главу, стихи с 1 по 3.
И сказал Господь Аврааму: «Пойди из земли твоей, от родства твоего, из дома отца твоего, в землю, которую я укажу тебе, и я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословятся в тебе все племена земные». Аминь. 하나님이 우리를 부르시는 것, Почему Бог призвал нас? 그것이 구원입니다. Он дал нам спасение. 아브라함을 본토 친척 아비집을 떠나라고 말씀하셨어요. Он сказал Аврааму: «Пойди из земли твоей, от родства твоего, из дома отца твоего». 그가 살았던 삶의 환경들, То есть это условия твоей жизни, Авраам. 아브라함이 살던 그 도시는 Там, где жил Авраам, 하란이라고 하는 땅은요. это Харан. 네, 거기는 우상을 숭배하던 그런 땅이었어요. Это земля, которая занималась идолопоклонством. 그러니까 그 지역을 이렇게 나오게 됐죠. Ему нужно было выйти оттуда. 그래 오늘 우리들도 마찬가지입니다. То же самое мы с вами сегодня. 우리가 죄와 세상과 마귀의 종으로부터 살던 모습에서 Мы жили в рабстве греха, мира, дьявола. 우리를 이렇게 불러내셨어요. Но теперь Бог говорит: «Выйди оттуда. 너희도 세상을 떠나라. Ты тоже оставь мир», говорит Он. 우리는 항상 이러한 질문을 받습니다. И мы всегда имеем в себе этот вопрос. 난 진짜 이 세상을 떠났는가? По-настоящему ли я оставил этот мир? 나는 오직 주님만을 바라보고 살고 있는가? Живу ли я вообще, взирая только на 나는 одного 진짜 Господа? 하나님 나라의 소망을 가지고 살고 있는가? Подлинно ли я имею надежду о Царстве Божьем? 여전히 우리에게는 그런 모습들이 있어요. 남아 있어요. По-прежнему мы в себе это находим. 죄의 모습, 세상의 모습, То есть греховный образ, мирской образ. 육신의 연약함의 모습들이 남아 있지만 Какие-то немощи плоти мы по-прежнему в себе находим. 그럼에도 불구하고 Тем не менее, 우리가 늘 생각할 것이 있다면 о чем нам нужно думать всегда? 하나님 나를 왜 부르셨을까? Ну зачем Бог призвал меня? 우리를 이 세상으로부터 불러내셔서 Он нас вызвал из этого мира, 하나님 나라의 영광을 바라보고 살게 하셨다는 것이죠. чтобы мы жили, взирая на славу Царства 우리 Божьего. 그것을 위해서 끊임없이 기도하면서 Нам нужно об этом постоянно молиться. 영적 싸움을 해 나가는 것입니다. То есть участвовать нужно нам в духовной брани. 아브라함도 그렇게 불러내셨어요. Вот так Он призвал Авраама 그렇게 이렇게 말씀하셨죠. и сказал ему: 떠나라. «Оставь, выйди 그리고 내가 너에게 지시하는 땅으로 가라라는 것이죠. и иди в землю, которую я укажу тебе». 하나님 오늘도 우리에게 끊임없이 말씀하시죠. То же самое Бог непрерывно нам говорит 너 сегодня. 죄의 모습에서 떠나라. Оставь греховный образ, 세상의 욕심으로부터 떠나라. выйди из этого мирского образа, 육신의 그런 연약함으로부터 떠나라. выйди из этих немощей плоти, 내가 너에게 지시하는 새로운 곳으로 가라. иди в землю, которую я тебе скажу. 그것은 곧 우리에게 말씀은 말씀. То есть Слово Божье. 우리가 늘 말씀을 읽고 기도할 때 Когда мы читаем Слово Божье постоянно и 이게 молимся, 늘 새로운 것들을 보여주시죠. тогда Бог показывает нам всегда что-то 물론 новое. 우리의 육신의 연약함들 때문에 괴롭고 고통스러운 삶이 있지만 Конечно, мы страдаем, мучимся, потому что есть какие-то немощи плоти. 기도하고 회개하고 Но если мы молимся, если мы каемся, 다시금 하나님이 주시는 소망으로 회복이 된다는 거죠. когда мы снова имеем восстановление в надежде Божьей, 우리 그리스도인들의 삶은 и наша христианская жизнь 계속 떠나고 가고 하는 그런 삶이라는 것이죠. это постоянное повторение: оставлять и идти, оставлять и идти. 민수기에도 보면 Когда мы читаем книгу чисел, 이스라엘 백성들이 가나안 땅을 향해 갈 때 когда израильский народ шел к ханаанской земле, 그 광야에서 항상 한 곳에 머무르는 것이 아니라 они не находились в пустыне только в одном месте. 너희가 떠나라. Бог говорил: оставьте это 그리고 место, 그곳에 머물러서 оставайтесь 하나님을 здесь, 예배하다가 поклоняйтесь здесь 또 Богу, 떠나라. а потом оставьте это место. 여러분 우리들도 신앙의 여정을 보면 신앙의 그런 모습 보면 И также, когда мы смотрим на маршрут нашей веры, 항상 승리만 있는 것이 아니다. там не всегда были только победы, 실패도 있고 были неудачи, 연약함도 있고 были слабости, 죄의 모습도 있고 был греховный образ. 늘 그런 우리 안에 그런 갈등들이 있습니다. И всегда был внутри нас какой-то конфликт. 그러나 거기서 머무르면 안 된다는 거죠. Но там нельзя оставаться. 그 실패에 머무르지 말고 Не надо оставаться в этом поражении. 내가 너에게 새로운 곳을 지시하고 Я тебе покажу новое место. 나와 함께 새로운 곳으로 가라. Бог говорит: выйди оттуда, пойдем со мной в новое 늘 место. 주님이 우리에게 이렇게 말씀하신다는 거죠. Господь всегда говорит нам эти 여러분 слова. 거기에 우리는 소망을 둬야 됩니다. Нам нужно на это и надеяться. 아멘. Аминь. 우리 안에 늘 연약하고 힘든 모습들이 있지만 Мы всегда имеем внутри себя какие-то слабости или трудности. 그럼에도 불구하고 Все равно 우리는 주님과 함께 늘 떠나야 된다는 거죠. необходимо всегда вместе с Господом идти дальше. 죄의 자리에 머물러 있지 말고 Не нужно стоять на месте греха. 육신의 실패 가운데 머물러 있지 말고 Не нужно стоять на месте поражения 늘 плоти. 그리스도와 하나님의 나라를 위해서 Всегда ради Христа, ради Царства Божьего 새로운 출발을 해야 된다는 거예요. нужно отправляться нам в новый путь. 아멘.
그래서 오늘 예배 드릴 때마다 И на всяком 우리 богослужении 그것을 위해서 기도해야 된다. нам нужно об этом и молиться. 내가 육신의 연약함과 죄의 모습을 버리고 То есть я отвергаю какой-то плотской греховный образ. 주님과 함께 새롭게 살기 원합니다. Я желаю жить с Господом новой жизнью. 항상 새롭게 결단하면서 Нужно всегда принимать для себя новые решения 우리는 믿음으로 그 길을 가는 и 것입니다. верой идти этим путем. 아브라함도 처음부터 모든 것이 잘 된 것은 아닙니다. Изначально у Авраама же не было все так гладко и хорошо. 그의 인생 가운데 많은 실패와 어려움과 문제들이 나타났습니다. В жизни у него было много проблем, поражений и неудач. 그 아들 이삭을 보기까지 Пока он не получил Исаака, 25년의 시간이 지났고 ему нужно было ждать 25 лет. 이스라엘 백성들은 40년이 지나서야 Израиль шел 40 лет. 광야를 지났어. И только после этого прошел пустыню 약속의 땅을 들어갈 수 있었다는. и вошел в обетованную землю. 우리에게도 신앙생활의 여정이 있습니다. И 믿음의 также у 생활. каждого из нас есть какой-то маршрут веры. 어떤 사람은 이제 막 예수 믿기 시작한 사람도 있고, Кто-то только уверовал в Иисуса Христа. 어떤 사람은 10년 이상 그리스도를 믿은 사람도 있고, Кто-то верит во Христа уже больше 10 лет. 20년 이상 예수님 믿은 사람도 있어요. Кто-то верит уже больше 20 лет. 저마다 우리에겐 다 다른 그런 모습들이 있습니다. У каждого из нас какой-то свой образ. 하나님의 목적은 분명합니다. Но есть определенная цель Бога. 저와 여러분들을 부르셔서 Он призвал нас, 하나님의 놀라운 복을 누리기 위해서 чтобы мы Божьим благословением наслаждались. 우리를 부르셨다는 것입니다. Он для этого призвал нас. 거기에는 실패도 있고 문제도 있고 어려움도 많이 있을 수 있습니다. Там, возможно, будет много неудач, трудностей и проблем. 그러나 거기에 머무른다면 Но если мы там и остаемся, 그냥 주저앉는 것입니다. мы просто там топчемся на месте. 그러나 적어도 지금 이 예배 자리에 있는 저와 여러분들은 Но хотя бы мы с вами, кто пришел сегодня на это 하나님의 богослужение, 승리를 바라보고 я желаю, чтобы мы взирали на Божью победу 늘 믿음으로 한 걸음 한 걸음 나아가는 분인 줄 믿습니다. и шли с верой шаг за шагом, но вперед. 아멘. 아멘. 우리 믿음 항상 떠나고 새로운 것을 향해 가는 것입니다. И наша вера в том, чтобы всегда что-то оставлять и идти к чему-то новому. 영적인 성장이 나타나는 삶이라는 것입니다. Это жизнь, в которой есть духовный рост. 성경은 그것에 대해서 이렇게 이야기합니다. И об этом Библия говорит четко. 갈라디아서 3장 13절로 14절 말씀 보시면 Галатам 3 глава, стихи 13-14. 갈라디아서 3장 13절로 14절의 말씀. Галатам 3 глава, 우리 13-14. 같이 슬라이드 보고 읽겠습니다. Читаем по слайдам. «Христос искупил нас от клятвы закона, сделавшись за нас клятвою, ибо написано: проклят всяк, висящий на древе, дабы благословение Авраамова через Христа Иисуса распространилось на язычников, чтобы нам получить обещанного Духа верою». Аминь. 우리 안에 어떻게 아브라함의 복이 나타납니까? То есть как в нас проявляется благословение Авраама? 하나님의 약속하신 복이라고는 의미입니다. Это благословение, которое Бог обещал нам. 우리가 예수를 믿고 Мы верим в Иисуса, 하나님의 그런 복을 체험하려면 и чтобы нам переживать себе Божье благословение, 그 승리하는 유일한 비결은 есть единственный секрет победы. 오늘 말씀에 보면 이렇게 이야기합니다. Сегодня в слове сказано так. 바로 14절에 보면 그리스도 예수 안에서라고 돼요. Стих 14 через Христа Иисуса. 우리의 신앙의 중심은 То есть центр нашей веры 우리가 그리스도 안에 있다는 것을 인식하는 것입니다. это осознавать, что я нахожусь во Христе Иисусе. 우리는 이 땅을 살아가면서 Живя на этой земле, 항상 그런 문제들을 경험합니다. мы всегда испытываем проблемы. 그때마다 우리는 기억할 것이 있다면 И всякий раз нам нужно вспомнить, 내 안에 예수 그리스도가 함께하고 계시다. что во мне есть Иисус Христос, и Он вместе со 나는 мной. 지금 그리스도와 함께 살고 있다. Сейчас я живу вместе со Христом. 우리가 그리스도 안에 있다는 것을 인식할 때마다 Когда я осознаю, что я нахожусь во Христе, 우리 문제 가운데 그리스도께서 나타나실 것이고 тогда в проблеме Христос себя 우리 явит. 연약함 가운데 그리스도의 승리가 나타날 것이고 Тогда в слабости явится победа Христа. 우리의 질병과 그런 여러 가지 문제들마다 Когда есть болезнь или какие-то проблемы, 그리스도의 승리와 능력이 나타나게 될 것이라. там проявится победа и сила Христа. 아멘. 우리는 항상 이것을 기억해야 됩니다. Нам нужно всегда это помнить. 내가 승리할 수 있는 유일한 길은 Единственный путь, чтобы я мог стать победителем, 내가 그리스도 안에 있다는 사실이다. это тот факт, что я нахожусь во Христе. 사람은 이거에 대한 믿음이 흔들리면 Если есть колебания в этом вопросе, 신앙을 포기한다는 것이죠. тогда человек отказывается от веры. 그러나 여러분들 끝까지 믿음으로 승리하기를 축복합니다. Но я благословляю, что могли вы до конца быть побеждающими верой, 내 안에 계신 그리스도를 의지하면서 опираясь на Христа, который пребывает в 그러면 нас. 마침내 그리스도의 승리가 나타나게 되고 И в конечном итоге явится победа Христа. 아브라함의 복이 우리에게 나타나게 된다는 И у 것이죠. нас проявится также благословение Авраама. 모든 율법의 저주가 떠나가고 И нас оставит всякое проклятие закона. 율법의 저주는 무엇입니까? В чем было проклятие закона? 죄로 인하여 사망,
실패와 저주가 나타난다는 것입니다. Из-за греха проявляется смерть, поражение, наказание. 그러나 그리스도 안에 있을 때 Но когда мы во Христе, 우리의 인생은 바뀌게 됐다는 것. тогда наша жизнь меняется. 오히려 우리의 실패는 승리로 나타나게 될 것입니다. Тогда, напротив, наше поражение становится победой. 저주가 변하여 축복이 될 것이고, Проклятие меняется в благословение. 질병이 변하여 치료가 될 것이고, Болезнь меняется в исцеление. 아멘. 문제가 변하여 응답이 될 것이고, Проблема меняется в ответ. 절망이 변하여 소망이 될 것이고, Отчаяние изменяется в надежду. 죽음이 변하여 부활의 역사가 나타난다는 것입니다. Смерть изменяется в воскресенье. 그것이 그리스도의 역사라는 것입니다. Потому что это действие Христа. 하나님 저 여러분께 불러내셔서 Бог призвал нас с вами 우리에게 그리스도의 승리를 주셨다는 거예요. и дал нам победу Христа. 지금 나의 환경과 나의 삶을 보면 Когда мы смотрим сейчас на свою жизнь, на свое окружение, 여전히 문제가 많고 там по-прежнему куча 여전히 проблем, 그런 실패가 많아도 по-прежнему куча 여러분 поражений. 거기에서 우리는 떠나야 된다는 것이죠. Но нам нужно просто оттуда выйти 그리고 그리스도가 주신 승리를 향하여 и двигаться к победе Христа. 가야 된다는 것이죠. Нужно идти нам. 믿음으로 Верой. 바라보고 가야 된다는 것이죠. Верой взирая, необходимо нам идти. 아멘. Аминь. 교회는 바로 이렇게 구원받은 사람들이 모인 곳입니다. И церковь — это место таких вот спасенных людей. 그리스도 안에서 아브라함의 그런 복을 받은 사람들이 모여서 Это собрание людей, которые во Христе получили благословение Авраама. 우리들이 이 세상에 나아가서 Они идут в этот мир 많은 사람들에게 복음을 증거하여서 и многим благовествуют, 그들도 아브라함의 복을 누릴 수 있도록 чтобы другие люди могли благословением Авраама наслаждаться, 하나님의 뜻을 따라가는 사람들 만들어내는 곳이라는 거죠. чтобы они также жили по воле Божьей. 그렇다면 하나님께서 우리를 부르신 목적으로는 알았습니다. Мы с вами познали цель Божьего призвания для себя. 우리를 불러내셔서 То есть Он призвал нас, 그리스도와 함께 승리하는 자로 чтобы мы стали победителями со Христом, 하나님의 그런 놀라운 회복과 축복을 누리는 자로 чтобы восстановлением благословением Божьим могли удивительно наслаждаться, 아브라함의 놀라운 복을 누리는 자들로 чтобы благословением Авраама могли наслаждаться, 모든 것을 다스리고 통치하는 자들로 чтобы могли над всем владычествовать, над всем управлять. 우리를 부르셨다는 거죠. Он для этого призвал нас с вами. 아멘. Аминь. 자, 그렇다면 두 번째로 Если так, тогда во-вторых, 우리를 그렇게 회복시키셔서 Он нас восстановил таким образом, 우리가 세상을 향하여 나아가서 и мы теперь должны идти в мир. 어떠한 비전과 사명을 통하여 살기 원하시는가? Но с каким видением и миссией необходимо нам жить в этом мире? 우리에게 맡겨주신 사명이 있다는 사명. Та миссия, которая поручена нам. 우리를 부르신 것엔 목적이 있다는 것입니다. То есть есть цель нашего призвания. 우리를 통하여 이루시고자 원하는 일, Те дела, которые Бог желает через каждого из нас совершать. 그것이 바로 복음 전파라는 것입니다. Это проповедь Евангелия. 로마서 15장 16절에 보시면 Римлянам 15 глава, стих 16. 로마서 15장 16절 Римлянам 15, 16. 사도 바울을 통하여 놀라운 계시의 말씀이 우리에게 주어졌는데 Бог дал нам удивительное откровение через апостола Павла. 우리 로마서 15장 16절 함께 읽겠습니다. Мы прочитаем Римлянам 15 глава, стих 16. «Быть служителями Иисуса Христа у язычников и совершать священнодействие благовествования Божия, дабы сие приношение язычников, будучи освящено Духом Святым, было благоприятно Богу». Аминь. 아멘. 여기 보면 복음의 제사장이라고 하는 단어가 나옵니다. Здесь сказано священнодействие благовествования Божье. 여러분 제사장의 역할은 무엇이었죠? В чем была роль священника 구약에 보면 в Ветхом Завете? 제물을 잡아서 Он убивал жертву 하나님께 올려드리는 역할이었습니다. и посвящал ее Богу. 그것이 하나님의 제사장의 역할이었습니다. Это была роль священника Божьего. 그런데 하나님께서 저와 여러분들을 불러내셔서 А Бог призвал меня и вас 우리에게 복음이라고 하는 능력을 주셨어요. и дал силу, которая называется Евангелие. 그 능력을 주셨다는 것은 И то, что дал эту силу, 너희가 복음의 제사장의 직분, 그 역할을 감당하라는 것이죠. означает, что теперь мы должны исполнять роль священника 자, благовествования 여기 어떤 Божьего. 영적인 의미가 있냐면 Что это вообще духовно означает? 예수님이 저와 여러분들을 위해 십자가에 죽으셨어요. Иисус умер на кресте ради меня и ради вас. 우리를 대신하여 제물로 드리셨어요. То есть Он стал жертвой вместо меня и вместо вас. 그래서 우리의 모든 죄와 저주와 절망을 가지고 가셨어요. И Он понес на себе все наши грехи, проклятия, проблемы, отчаяния. 우리를 위한 친히 제물이 되어죠. То 제물. есть Он стал сам жертвой вместо нас, 그래서 ради нас. 우리를 용서하시고 Он простил нас, 우리를 얻으셨어요. Он обрел нас с 그래서 вами. 우리를 하나님께 드렸다는 것입니다. И мы с вами теперь Богу посвящены. 그것이 바로 구원입니다. Вот это называется спасение. 근데 거기에 머무르지 말고 Но нельзя на этом останавливаться. 우리도 누군가에게 Необходимо нам также 복음을 전해서 кому-то передать Евангелие. 여기 보면 누구를 제물로 잡으라고요? Здесь про кого сказано, как о жертве.
이방인, язычников. 하나님을 알지 못하는 사람, То есть люди, которые не знают Бога. 그 사람을 제물로 잡아 하나님께 올려 드리라는 것입니다. Нам нужно этих людей принести в жертву Богу. 이 말씀을 읽으면서 우리는 떠올려야 됩니다. Когда мы читаем эти слова, мы должны уже вспомнить, 내가 누구를 잡을까? кого я могу в жертву принести, 내가 누구를 한 사람 잡을까? кого я могу убить как в жертву. 남편입니까? Мужа 여러분 아내입니까? или жену, 여러분 친구입니까? или вашего друга, 여러분 자녀입니까? или ваших 여기는 детей. 여기 영적으로 깊은 의미가 있어요. Тут вообще есть такой духовно глубокий смысл. 한 사람을 이렇게 잡으려면 Чтобы одного человека так 여러분 убить, 쉽지 않습니다. вы знаете, это не так просто. 여러분 양 잡아보셨습니까? Пробовали когда-нибудь убить барана 소를 잡아보셨습니까? или корову? 별로 해본 일이 없죠. Не занимались, да, особо 여러분 такими 벌써 делами. 훈련되기 전에 쉽지 않습니다. Прежде чем мы с вами натренируемся в этом, пройдет много времени. 네. 이 재물을 잡는다는 것은요. Убивать жертву 우리가 기도를 많이 해야 돼요. означает, надо много молиться за 진짜 него. 복음을 필요한 사람을 위해서 Те люди, которые по-настоящему нуждаются в Евангелии, 기도하고 사랑으로 돌봐주면서 нам нужно о них молиться, с любовью о них заботиться. 하나님께서 그 재물을 받으실 때까지 Пока Бог эту жертву не примет, 그 재물을 이렇게 잡아서 올려드릴 때까지 пока мы эту жертву не убьем, не посвятим Господу, 정성을 다해야 됩니다. нам нужно прилагать все свое старание. 시간도 드리고 Уделять нужно время, 물질도 드리고 уделять финансы, 사랑을 드려서 уделять любовь. 한 사람을 하나님께 올려드리는 거죠. Нужно вот так одного посвятить Господу. 여러분 생각해 보십시오. Подумайте, 저와 여러분들을 하나님께 올려드리기 위해서 для того, чтобы я и вы были посвящены Богу, 하나님의 아들이신 그리스도께서 Сын Божий Христос 우리를 위하여 십자가에 죽으셨습니다. ради нас умер на кресте, 가장 귀하고 값진 대가를 치르셨다는 거예요. заплатил самую дорогую цену. 우리는 그러한 은혜를 받은 사람이에요. Мы с вами получили вот такую благодать. 그러면 우리가 누군가를 제물로 올려드리기 위해서 Но если так, для того, чтобы нам кого-то принести в жертву, 우리에게도 그런 헌신과 희생이 있어야 된다는 거예요. необходимо, чтобы у нас было такое же посвящение, такие труды. 말로만 복음 전한다고 되지 않습니다. То есть, когда мы только словами благовествуем, это не все решает. 한 사람을 하나님께 올려드리기 위해서 Чтобы одного посвятить Богу, 우리는 기도하고 нам надо молиться. 함께 복음을 전해야 됩니다. И нам нужно вместе передавать Евангелие. 골로새서 1장 28절의 말씀 보시면 Колоссянам 1 глава 28 стих. 골로새서 1장 28절입니다. Колоссянам 1:28. 자, 함께 우리 슬라이드 보고 읽겠습니다. Прочитаем вместе по слайдам. Которого мы проповедуем, вразумляя всякого человека и научая всякой премудрости, чтобы представить всякого человека совершенным во Христе Иисусе. Аминь. 사도 바울은 이렇게 이야기하죠. Это слова апостола Павла. 그리스도 그를 전파해서 Христа мы проповедуем. 복음을 전파하고 Проповедуем 그 Евангелие, 사람을 권면하고 потом вразумляем, 모든 지혜로 가르쳐서 научаем всякой премудрости, 그 사람을 그리스도 안에서 온전한 자로 세워라. чтобы представить всякого человека совершенным во Христе Иисусе. 제물을 잡아 하나님께 올려드리는 과정입니다. То есть это процесс, когда мы убиваем жертву для того, чтобы посвятить ее Богу. 단순히 예수님 믿고 구원받으세요. Не просто верьте в Иисуса и получите 이 복음 спасение. 전파는 시작. Это всего лишь начало проповеди 그러나 그 Евангелия. 사람이 복음을 받아들이고 Но человек принимает Евангелие. 그리스도 안에서 온전한 자로 헌신될 때까지. И пока он не станет совершенным во Христе Иисусе. 이 말은 어떤 의미냐면 Вот что это все означает. 내가 누군가 복음을 전했을 때 Если я кому-то благовествовал, 그 사람도 복음의 헌신자로 세워질 때까지 пока этот человек не будет также посвящен Евангелию, 그 사람을 이끌어 가라는 것입니다. мне нужно вести его. 적어도 우리가 천국 갈 때까지 Пока мы не придем в Царство Небесное, 진짜 이렇게 한 사람 이상 하나님께 올려드려야 된다는 거예요. нам нужно по-настоящему многих так принести в жертву Господу. 이것이 우리에게 맡겨주신 복음의 제사장의 직분이. Это служение священника Евангелия Божьего. 아멘은 한 사람도 안 하시는. Ни один не сказал амин. 여러분, 복음을 전하는 것 쉽지 않죠. Я знаю, благовествовать непросто, 여러분, 그러나 기도하십시오. но надо молиться. 그것을 깨달아야 됩니다. И нужно понять, 왜 나를 구원하셨을까? почему Он меня спас. 나 혼자 구원받고 천국 가면 그것이 끝인가? Для того, чтобы просто один получил спасение, пошел на небеса и все? 그건 되게
자기를 사랑하는 자기를. Это просто такая эгоистичная 뭐 любовь. 주님을 사랑하는 것이 아니라 Это не любовь к Господу, 자기 만족에 머무르는 신앙생활. но это вера, которая просто стоит на своем удовлетворении. 나를 위해서 십자가에 죽으시기까지 Он же ради меня умер на 나에게 кресте. 모든 것을 주신 그리스도. До такой степени Христос отдал все ради меня. 그리고 주님 И 말씀하십니다. сказал: 내가 너에게 이런 복음을 위한 제사장의 직분을 주었다. «Я тебе дал служение священника благовествования Божьего». 우리도 그리스도를 위하여 И поэтому ради Христа 복음을 전파하고 необходимо нам также Евангелие провозглашать. 사람들을 하나님께로 올려드릴 때까지. И нам нужно Богу посвятить этих людей. 사도행전에 나타난 하나님의 일들을 보십시오. Посмотрите дела Божьи, которые описаны в Деяниях святых апостолов. 성령 받은 그리스도인들이 Христиане, которые получили Святого Духа, 죽기를 각오하고 복음을 전했습니다. благовествовали, будучи готовы просто умереть. 그것이 사명이었으니까. Потому что это была их миссия. 하나님이 우리에게 맡겨주신 일. Они понимали это поручение от Бога для нас. 그들은 그것을 위해서 목숨을 바치고 복음을 전했다는 것이죠. И поэтому они благовествовали ценой своей жизни, отдавая свою душу ради этого. 하나님 오늘 우리에게 말씀하십니다. И Бог говорит нам: 내가 너희를 불러내었다. «Я тебя призвал. 교회로 불렀고 Я призвал тебя в церковь. 세상부터 불러내어서 Я тебя вызвал из этого мира. 내가 가진 모든 그런 복을 너에게 주었다. И все благословения, которые я имею, я тебе дал». 우리 혼자 잘 먹고 잘 살아라고 부르신 것이 아닙니다. Не для того, чтобы ты один мог один хорошо так жить, питаться и вообще всем наслаждаться. 주님이 저 여러분들을 구원하시기까지 Для того, чтобы спасти нас с вами. 놀라운 희생과 사랑을 주신 것처럼 Господь дал удивительную жертву, дал нам удивительную любовь. 이제 복음의 능력을 가지고 И теперь мы, имея силу Евангелия, 우리도 누군가를 구원하라는 것입니다. должны также кого-то спасти. 누군가에게 그 복음을 전파하고 Необходимо нам кому-то тоже 그 благовествовать, 사람을 하나님께 올려드리라는 것입니다. чтобы его посвятить Богу. 이 사명을 우리가 감당하라는 것입니다. И нам нужно эту миссию выполнять. 여러분 우리가 이 일을 함께 해야 됩니다. Нам нужно этим заниматься вместе. 우리 침깨 순수교회 앞으로 이 일을 계속해야 됩니다. Этим должна заниматься в будущем наша Шымкентская 이 церковь. 복음의 사명 감당하지 않으면 Если мы не исполняем миссию проповеди 우리는 Евангелия, 자기만을 사랑하는 신앙생활. тогда мы просто живем в этой любви к самому себе. 우리가 항상 이것을 기도하면서 Нам нужно всегда об этом молиться. 영적으로 깨어 있어야 될 줄 믿습니다. Необходимо нам всегда также духовно бодрствовать. 그리고 마가복음 16장 15절로 16절 다시 한번 보겠습니다. Мы перечитаем от Марка 16 главу, стихи 15 и 마가복음 16. 16장 15절로 16. Марка 16 глава, стихи 15 и 16. 읽겠습니다. Прочитаем. 또 И 이르시되 сказал им: 너희는 온천에 «Идите по всему 다니며 миру 만민에게 и проповедуйте Евангелие всей твари. 믿고 Кто 침례를 будет 받는 веровать и 사람은 구원 얻을 креститься, 것이요 спасен 믿지 않는 будет, 사람은 а кто не будет 정죄를 веровать, 받으리라». осужден будет». Аминь. 복음을 전파라는 것. Он сказал: «Проповедуйте 여러분 Евангелие». 이제 7월 달 되면 페스티벌이죠, 페스티벌. Наступает июль, мы ожидаем фестиваль. 많은 지교회에서 청년들이 함께 모입니다. Здесь соберется молодежь с поместных церквей. 여기서 함께 예배하고 Будут вместе здесь поклоняться, 다시 한번 복음의 능력으로 회복되어서 чтобы восстановить заново силу благовестия в себе. 그분들을 다 다시 자신의 교회들로 돌려보내는 것이죠. И потом они вернутся снова в свои церкви. 우리들도 마찬가지입니다. И также мы с 우리도 вами. 복음의 능력 가지고 Нам нужно взять силу Евангелия. 많은 지교회에 한번 다녀야 됩니다. И потом выехать в другие поместные церкви. 내가 여기서 복음을 전파하지 못한다면 То есть, если я не могу благовествовать здесь, 페스티벌 끝나고 나서 значит, по окончании фестиваля, 한 번쯤 다시 다른 교회 한번 다녀오셔야 돼요. хотя бы раз мне нужно поехать в другой город 내가 복음을 위해서 복음. ради благовестия. 가서 기도하고 오겠다. Я пойду там, я буду молиться, 그 땅에 하나님의 나라가 임할 수 있도록 чтобы на землю сошло Царство 내 Божье. 믿음으로 기도하러 가야 되겠다. Нужно верой молиться, для этого я поеду. 이 복음을 위한 사명에 동참하기를 축복합니다. Благословляю, что могли соучаствовать в этом служении благовестия. 하나님께서 저와 여러분들 부르셔서 Бог призвал меня и вас. 우리를 통하여 복음 전파의 사명을 감당하기를 원하신다는 거예요. Я желаю, чтобы через нас миссия проповеди Евангелия была исполнена. 함께 기도하겠습니다. Мы будем вместе молиться, 우리 말씀을 생각하면서 вспоминая Слово Божье. 하나님 나를 부르셔서 Бог, Ты призвал меня, 아브라함의 복을 주시고 дал благословение Авраама, 그리스도 안에서 승리를 주시고 дал победу во Христе 하나님의 축복을 누리게 하시니 감사합니다. и дал мне наслаждаться Божьим благословением. Я благодарю 이제 Тебя. 이러한 복을 내가만 누리는 것이 아니라 И теперь помоги, Господь, не только мне одному этим благословением наслаждаться, 내가 이 복음의 직분, 이 복음의 제사장의 직분을 감당하게 하시고 но помоги исполнять это служение священника благословения 내가 Божьего. 누군가 한 사람 하나님께 올려드릴 수 있도록 도와주셨고 Помоги мне, Господь, кого-то Тебе посвятить. 여러분 그것이 여러분의 가족이 될 수도 있고 Возможно, это ваша семья 여러분의 친구가 될 수도 있고 или ваши друзья. 우리 함께 기도하면서 Надо молиться, 침케트에 더 많은 사람들이 좀 믿게 되고 чтобы в Шымкенте еще многие уверовали в Иисуса. 하나님의 복음의
복음의 능력을 체험케 되기를 축복합니다. испытали в себе силу Евангелия Божьего. 한 사람을 이렇게 데리고 와서 Приведем по одному человеку. 그냥 교회한테 맡기는 게 아니라 И не просто его посвятили в церкви и все. 여러분들이 그 사람이 그리스도 안에서 세워질 때까지 Пока этот человек не утвердится во Христе, 영적으로 계속 돌봐줘야 됩니다. нам нужно самим о нем духовно заботиться. 마치 우리가 자녀를 낳아서 Как мы с вами родили детей. 그가 스스로 걷고 스스로 밥 먹고 스스로 할 때까지 몇 년 걸려요. Пока ребенок начнет ходить, самостоятельно питаться, сколько нужно на это лет? 적어도 5년이에요. Хотя бы 5 лет. 영적인 생명도 마찬가지예요. То же самое в духовной жизни. 그냥 복음만 전하고 교회로 데려오는 게 끝이 아니라 Я благовестно привел церковь, и все, это не так. 그 사람이 계속 하나님의 은혜를 받고 Чтобы он всегда получал Божью благодать. 영적으로 자라가고 Чтобы он духовно возрастал. 하나님의 그런 어떤 복음의 헌신에 일꾼이 될 때까지 Чтобы он посвятил себя Божьему Евангелию. 우리 그 사역을 감당해야 됩니다. Нам нужно заниматься этим служением. 여러분에게 질문합니다. Поэтому я хочу спросить вас. 여러분이 전도해서 Вы благовествуете. 여러분들 영적으로 돌봐서 Вы духовно заботитесь. 헌신된 자로 세운 사람들이 있습니까? И посвященный через ваше благовестие, есть ли вот такие люди? 그런 사람이 한 사람도 없다면 Если нет ни одного, кому благовестие сделали посвященным, 나는 나를 위해서만 신앙생활 나를 위해. значит, мы все это время верили только ради самого себя. 회개해야 됩니다. Нам нужно каяться. 나를 사랑하는 신앙생활이었구나. Это была та вера, которая любила только 이건 меня. 나만을 위한 것이었구나. Это была вера только ради меня. 나 혼자 복 받고 나 혼자 잘 되고. Чтобы я только один получил благословение, чтобы только у меня все было хорошо. 여러분 거기에 머무르는 신앙생활이 아니라 Вера не в том, чтобы там отставаться и там стоять. 내 안에 있는 복음의 능력을 Но сила Евангелия, которая есть во мне, 누군가에게 전해줘야 됩니다. должна быть кому-то передана. 생명을 살려야 됩니다. Мы должны спасти жизнь, 하나님 그 일하라고 저 여러분들 부르셨습니다. потому что для этого Бог и призвал нас. 아멘 하셔도 됩니다. Можно сказать амин на это? Аминь. 너무 갑자기 이렇게 막 제가 여러분들 잘못했다 그런 게 아니라 Я вас не обвиняю и не ругаю вас. 함께 잘해보잖아요. Но я призываю, давайте вместе делать хорошо. 여러분 우리가 할 수 없습니다. 우리가 할 수 없어요. На самом деле мы не можем это делать в 기도해야지. одиночку. Надо 하나님 молиться. 나에게 힘을 주십시오. 용기를 주십시오. Бог, дай мне силу, дай мне 하나님 смелость. 내가 나만을 사랑하는 그런 신앙생활이 아니라 Помоги мне верить, Господь, в Тебя для того, чтобы только себя любить. 주님을 위한 Но 삶을 помоги 살고 верить, Господь, для того, чтобы Тебя любить. 진짜 기도할 때 하나님의 молиться. 그러한 능력들이 부어지게 될 줄 믿습니다. И я верю, в этот час на нас будет изливаться такая сила 우리 Господа. 말씀 생각하면서 기도하시고 Будете молиться, вспоминая 여러분 이 시간 Слово. 기도할 때 누군가가 떠오를 것입니다. В этот час во время молитвы вы кого-то 내가 이 вспомните. 사람을 하나님께 올려드려야 돼. Этого человека я посвящу 이 Богу. 사람이 예수 믿을 때까지 И пока он не уверует в 교회 Иисуса, 안에서 헌신된 사람으로 세워질 때까지 пока не утвердится посвященным в 이 церкви, 사람 한 사람 꼭 구원하여서 я должен обязательно ему благовествовать 하나님의 일꾼으로 올려드려야 되겠다. и сделать его работником Божьим. 함께 기도하겠습니다. Мы будем молиться. Господь, Господь,